сантиметр. Самый точкасы қаяның? Загибыш, ол шоққа кіріп кетті. Мында кете басаға көңілін сайыпты да, Команда Печник Казанский. Yok. Здесь потому что вот так вот будет, здесь заканчивается вот так. Здесь каналы будут сюда, здесь поворот, там ниша такая будет. Ну чтобы такой пустая стена не была, это Да. Қазір yangan жақтар строят. Они висят. Без сердца. Карнизы, когда кладут, вообще же угол такой большой дают. Да, Ильхам? Печка идет к завершению уже. Напуски такие. Это прочистка такая. Тут уже основная задвижка. Все кладется на глину шамотную. Вот сейчас все вот так по диагонали. Отпилим, выйдем, попробуем. Пока краечки не придут. Тут. Это хозяин дома.
Вот такой выполненный объем. Разошьем, почистим, растопить хорошенько, проверить, как она будет работать. Осталось колпак одеть и еще кусочек трубы надо одеть. Спускаемся. Спускаемся, собираемся. Лишнее осталось. Чуть-чуть. Пойдем будет снег. Инструмент собираем. Сейчас будет первый росток печи. Все, ростовка когда будет? Сейчас сделал, приготовил. Первая ростовка печи. Вот. Вилка какой? О, тяга какая подпорная. Произвели первый запуск. Подписывайтесь на канал. Новый канал на ютубе.